Поехали! И сегодня мы будем играть с машинками. Да, сегодня Даша будет играть с вами в машинки. Вот такое у Даши настроение сегодня. Дашенька расскажет всем, что ты здесь построила. Нам очень интересно знать. Что ты построила? Расскажи заново. Покупалка машина, карака. Я поезды еду. Поезда едут. Вот это вот обычная дорога для машин, мы видим отдельно, цветным, да? Цветная дорога такая. Да, а это обычная, цветная. Есть там, да, цветная, малиновая, малиновая, синяя, желтая, салатовая цвета. Русовая, здесь облачная, здесь клубничная. Здесь, по-моему, есть лимон. Что там? А, лимонный цвет, да? И по этой дороге ездят машины. А вот с левой стороны у нас, что у нас? Вернее, с правой стороны. Это у меня с левой. Нет, с этой стороны, да, с правой стороны. У нас железная дорога. Здесь галас. Здесь зеленая дорога, здесь кукурау. А для кого гараж? Для машины или для поездов? Здесь? Вот у тебя желтенький гараж. Это для чего гараж? Это машинок. Для машин, да? А ну покажи, как они заезжают в гараж. Вот так, вот и вот так. Так они спят. Вот там они вот так вот заезжают, и там они спят, да? Да. А большие куда едут? Они едут овсянкую машину. На станцию машин у них отдельно есть. Очень далеко, они не знают, где им дома идти. Не знаю, где бегают. Угу. А ну покажи, как ездят поезда, как они пересекаются с машинами, и как они дружат, дорога машин и дорога поездов. Давай. Меня футболит. Это что у тебя едет? Машина синяя. Машина по рельсам поезда едет? А как это? Можно? А? Детям нельзя ехать. Потому что здесь дырочки. Нельзя им ехать. Это взрослая машина для взрослых, а там есть детская, да, машина, которой детям нельзя ехать. Да. Ничего себе, я даже не знала такое, что есть такие машины. То есть взрослые могут ехать по железной дороге, да? Да. А так, как чтобы они не врезались, как надо ехать? Надо? Они едут по паровозику едут. Вот так. Друг за дружком, да? Да. Едут. Дашенька, а что это у тебя такое с левой стороны за коврик? Что это у тебя за композиция такая? Это не коврик, это море. Да, это море. Кавуи. А возики у кавуи. Паровозики в море утонули, да? Ничего себе. То есть там... Авария большая. Авария. А ну развернись, покажи, потому что я ничего не вижу. Вот так развернись, покажи. Что, как произошла авария? Ну это и было говно. Авария была сильная. Было много машин было. И самолетов. И много маленьких бассейнов. Это эти цветные. И вот эти машины ехали, вот сошел рельсов этот, и угорел. Ага, сошел с рельсов, не хватило рельсов, наверное, или рельсы поломались, да? И случилась авария такая внезапная. Да. И соскочил он в море. Да, видишь, куда? Море. А что это за горка? Это специальная горка для машин. А ну покажи, как она работает. Машина садится, нет, вот следующая коричневая, да. Машина, наверное, погружается туда, а потом ты ее поднимаешь, как ты поднимаешь? И срезаю. Ого.
И это полосник есть пушка. Угу. Это что за штучка, Дашенька? Там самолеты какие-то, я вижу. Да, Что это? Станция самолетов. А ну покажи всем, что это за станция самолетов. Я вижу, там один самолет стоит, парковка его. Оба здесь. Здесь оба, не один. А, здесь оба, два самолета, а там вот беленький, смотрю, самолетик. Это их ребенок. А, это их ребенок. Это мама и папа, а это их ребенок. Это папа, это мама. Угу. И где самолеты летают? Покажи. И как по они спасают машину, спасают. Они спасают, летают и спасают машины, да? А ну покажи, как это происходит. Сейчас, это будет фейс, как идет, тогда будет здесь. Фейса. Там больше не есть. Вот помоечка там. Так, а мойку пойду. Машину мойку. Я встаю кони. А что машину мойку пойду? На моечку, да? Они запачкались и пойдут на моечку. Да. И выехал какой? Выезжай давай. Сашенька, давай машинки помоются, все почистятся и пойдут спадки. А мы с тобой пойдем Да. тоже спадки. Да. Да, Дашенька? Где наша моечка? Вот. А, она уже с водичкой прямо, да? Да. А, ничего себе! Какая красивая моечка. Есть голочка. Специальная горочка, подъем такой. И падает машинка в моечку. Да? Покажи, как это происходит. Так, вот здесь это синенькая. О, сразу такой вот много водички, машинка моется, да? Да. И становится чистенькая. Машинки помылись и едут в гараж свой. Да. Все заикаются голова. Уезжают все. Это ее голова. Да. Они поместятся в этот гараж? Полезно. Вот большой, да? Да. Большой. Голова не помещают. Они помещаются, машинки дружат, они дружные. Делятся Все. местом. Все? Обратно, Даша, ставишь, да? Да. Пусть они отдыхают, наверное, устали, летали всю ночь самолеты, да? Весь день, и им захотелось уже пойти на станцию отдохнуть. Машинки пошли спать, и мы тоже пойдем спать. Говори всем пока. Всем пока и ставьте лайки. Подписывайтесь на канале Дора Бо.